Меня зовут Юлия Ткаченко. Я психотерапевт и онлайн-терапевт. Веду практику с 2015 года. Как ты попала в профессию? У меня нет длинной истории о профессиональном выборе, как что-то попробовать, поменять свой путь. Психология ⁇ это мое первое образование. И как множество людей, подростков, которые выбирают свою первую специализацию, это был практически интуитивный выбор, потому что в этом этапе жизни мне было интересно, что такое человек, как он устроен и вообще, что такое люди, как они работают. Это привело меня на факультет психологии. Как и многие студенты первые два года, я думала, боже мой, что я здесь делаю, может быть, нужно что-то изучать, что-то другое, пока я не нащупала свой профессиональный интерес, который изначально был в психологии спорта, позже получив специализацию по спортивной психологии, я поняла, что для меня важным элементом есть работа непосредственно с людьми, с их опытом, и это привело меня в психотерапию. Расскажи, в каком направлении ты работаешь? Я работаю в когнитивно-поведенческом направлении и схемотерапии. Когнитивно-поведенческая терапия — это направление, которое выросло из идеи о том, что наш опыт и наши убеждения, они так или иначе влияют на то, как мы видим мир и себя, как мы реагируем в этом мире, они проявляются в нашем поведении. И то, как мы себя ведем, оно строит и достраивает эту конструкцию убеждений о себе и о мире. Вторая часть моей специализации — схема терапии, направление, которое выросло на стыке когнитивно-поведенческой терапии и эмоционально-фокусированной терапии. Оно взяло в себе структурированность, последовательность когнитивно-поведенческой терапии и фокус на эмоции, на эмоциональную жизнь человека, на важность потребностей, способы их удовлетворения, и эмоциональном пласте нашем. С какими темами ты работаешь? У меня здесь есть два ответа: один такой статический, другой динамический. С точки зрения каких-то фактов или ситуаций, это те темы, в которых есть научно доказательная база когнитивно-поведенческой терапии. Это депрессивное состояние, апатия, депрессия. Это тревога, тревожное состояние, в том числе панические атаки. Это некоторые специфические темы для которые исследованы в этом направлении, как расстройство сна, синдром дефицита внимания и гиперактивности у взрослых. С точки зрения динамической или процесса, для меня это темы, связанные с самоисследованием, с пониманием своих потребностей, с умением опереться на себя. Это работа с самокритикой и выстраиванием, выстраиванием самоподдержки. Это работа с границами, пониманием своих границ и их выстраиванием в своей жизни. Что для тебя психотерапия? Психотерапия для меня это, с одной стороны, исследование, с другой стороны, путешествие. Исследование это, по сути, когда у нас есть какая-то часть реальности, про которую мы чего-то не понимаем, или у нас есть какие-то проблемы mm. в чем-то. И мы стараемся вскрыть черный ящик, понять, что происходит, понять, что с этим делать, понять, куда двигаться. И путешествие как выстраивание своей жизни, потому что с клиентом мы проходим путешествие в каком-то смысле от его детства, от того, как начиналась его жизненная история, до того, где он сейчас. И идем туда, где он хочет быть и как он хочет, чтобы выглядела его жизнь. Под какой саундтрек я закончила бы фильм о себе? Наверное, это Джон Леннон Imagine. Imagine all...